Все миллениалы будут в восторге от идеи уехать подальше за город, в свой дом и провести выходные в компании друзей. Мы в эти выходные на участке распаковали свое супер приобретение. Внимание! Любителям киновселенной Гарри Поттера аккуратно! Можно получить нереальное желание прикупить себе такую же вещицу. Причем даже независимо от того, есть у вас свой дом или нет. И пусть наш дом на ножках еще не готов принимать гостей и еще дел в нем невероятно много, время за городом у себя на земле проводить хочется, особенно после продуктивной работы. Мы нереальные фанаты киновселенной Гарри Поттера, любители посидеть у огонька вечером. Решили объединить два увлечения и заказали костровище в стиле Гарри Поттера. Но поесть тоже хочется вечерком, поэтому в заказ добавили решетку для приготовления разных вкусняшек. Как итог, мы имеем классное местечко для отдыха, приготовления еды и уютных атмосферных вечерних разговоров. Шалость удалась. Нокс,